22 июля под Киевом в городе Буча в детском лагере «Променистые» сегодня открылись детские олимпийские игры, которые приурочены к 31-м олимпийским играм, которые в скором времени пройдут в Бразилии, в рио Администрация заведения любезно нас пригласила принять участие в открытии данного праздника вместе с спортсменами, которые, олимпийцами, которые также проходят военную службу в рядах национальной гвардии Украины. Время торжественной части. Дети показали художественные номера с внесением олимпийского огня и олимпийского флага. Участники малых олимпийских игр и будущие призеры имели возможность пообщаться с реальными участниками олимпийских игр и задать им интересующие вопросы. Алена Федорова и Елена Красовская с большим удовольствием поделились своим опытом и путем на вершины олимпийского пьедестала с детьми, чем вдохновили их на активное занятие спортом и победы в будущем. Дети и руководство променистого сказали спортсменам теплые слова и выразили им огромную благодарность.